Две небольших собачки обосновались на стоянке у магазина. Долгое время я подкармливала этих малышей. Собакам некуда было пойти, поэтому днем они бегали неподалеку, а ночью отправлялись спать под припаркованные на стояки машины. Собаки были практически одного размера и очень похожи, поэтому я предполагала, что это мама и дочь. Животные всегда были вместе, за что и получили от меня общую кличку – матрешки. Жизнь у малышек была очень непростой, я решила попробовать найти для них дома. Младшую и собачек, Масю, захотела забрать семья из Москвы. К сожалению, в пути девочка потерялась, а пока я занималась ее поисками, потенциальные хозяева и вовсе передумали. Старшая из собачек отличалась округлой фигурой, поэтому я решила, что она стерилизована, но оказалась неправа. Как-то матрешка пропала на пару дней, а когда появилась, я сразу поняла, что она кормит малышей. Щеночков она спрятала, а мне все никак не удавалось проследить за ней, чтобы посмотреть, где обитает ее потомство. Прошел месяц, поэтому я рассчитывала, что вскоре мама приведет своих малышей на стоянку для кормежки, но опять ошиблась. Пару дней назад мне позвонила продавец овощного киоска и попросила, чтобы я срочно пришла. Подойдя к дороге, я обомлела. Матрешка стояла на противоположной стороне, рядом с ней был щенок, они пытались перейти дорогу, по которой то и дело проносились машины. Дождавшись, когда транспорт остановится, собака начала переходить дорогу по зебре, а малыш семенил рядом с ней. Когда матрешка подошла ко мне, она носом подтолкнула малыша к моим ногам, а сама легла рядом, наблюдая за моей реакцией. Я не знала, что делать. Все выглядело так, словно мама отдала мне своего малыша, надеясь, что дальше о его судьбе я позабочусь самостоятельно. В первый момент я подумала, что надо забирать и маму, и малыша и везти на платную передержку. Я хотела начинать искать транспорт, когда подумала, что малыш может быть не один, и если я заберу матрешку, остальные щенки останутся без мамы. В итоге в загостиницу поехал только щенок. Теперь о нем заботится и даже кормит с ложечки. Я долгое время верила, что матрешка приведет ко мне и остальных малышей, но этого так и не случилось. Позже от одного местного жителя я узнала, что другие щенки мертвы. Они стали жертвой детей и взрослых, решивших, что это игрушки и таскавших их по двору. Выжил только один малыш, которого матрешка привела ко мне в надежде сохранить ему жизнь. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, поставьте, пожалуйста, лайк и подпишитесь на канал. У нас много интересных историй.